Қайырлы күн, құрметті брифинг қатысушылары. Қала тұрғындарын тұрақты жылумен қамтамасыз ету жергілікті орындаушы органдарының басым бағыттарының бірі болып табылады. Обеспечение стабильным телосложением населения города Павлодара является одним из основных направлений деятельности местных исполнительных органов. На сегодняшний день все объекты социального назначения обеспечены надлежащим теплоснабжением. Все 1300 многоквартирных жилых домов и 4904 частных жилых дома обеспечены теплоснабжением. По поручению акима области Асаина Байханова в прошлом году завершены работы по реконструкции внутриквартальных тепловых сетей общей протяженностью 11,7 километров. Построена тепловая магистраль номер 31. В текущем году отремонтировано почти 30 километров тепловых сетей. Построили новую тепловую магистраль номер 13 общей протяженностью 2,6 километра, что позволит улучшить теплоснабжение в 250 многоквартирных жилых домах и социальных объектах. За истекший период 2024 года на сетях теплоснабжения и горячего водоснабжения было выявлено порядка 800 повреждений. Все они оперативно устранены. В текущем году по аналогии прошлого года принято решение о выделении средств в объеме 624 миллиона тенге на ремонт, благоустройство, устранение повреждений после проведения гидравлических испытаний на тепловых сетях. Акиматом города, а также отделом культуры города, населенных пунктов села Павлодарское, Молоды, Житекше, Кинжиколь, Атамикен, поселок Железнодорожников, произведен закуп твердого топлива более 10 тысяч тонн для котельных объектов социальной сферы. Спасибо. Коллеги, ваши вопросы? В прошлые годы говорилось, что вот Павлодар-Энерго ведет около 300 домов, по-моему, да, в исключении подготовки, введения домов. Цифра как-то изменилась и вообще как этот процесс сейчас идет? Проблемные дома была, что проблемные дома там, то есть вводили именно, как водопитный сезон вводили. Да, правильно себя ответственность по вводу домов. Проблемные дома по вводу домов? Это речь идет, скорее всего, о тех бесхозных домах, которые были без формы управления сервисных организаций. Да. На сегодняшний день, получается, на тех жилых домах, где собственниками принято решение о том, что они будут заключать договорные отношения с сервисной организацией в лице ТО ПТС, такие дома имеются. На сегодняшний день их более 100 жилых домов, которые заключили договорные отношения с ТО ПТС, и в рамках подготовки к отопительному сезону ТО ПТС проведены мероприятия, и также они предоставляют сервисные услуги на данных жилых домах. А вот по аварии 700 было, сказали? Порядка 800. Это сначала, да? Да, это за истекший период 2024 года на сетях теплоснабжения и горячего водоснабжения. Это по области, да? Это город. Это по городу, да. А вот скажите, какого характера и кто виноват? Ну, здесь вопрос о том, что кто виноват в этом или кто виноват на сегодняшний день не стоит. Почему? Потому что у нас имеется износ тепловых сетей. Это первое. А второе, характеры повреждений на сетях в подземном исполнении, в тепловых камерах, на сетях в воздушном исполнении, в ходе эксплуатации, в ходе запуска тепловых сетей. То есть, это нормальная практика, то есть сети теплоснабжения эксплуатируются, соответственно, они же и подвержены повреждениям. Износ, на сегодняшний день износ тепловых сетей составляет более 85%. ТО «Павлодарские тепловые сети» в текущем году провели капитальный ремонт 1,8 километров тепловых сетей. Реализовано 2 инвестиционных проекта на общей протяженности 1,07 километров. То есть была произведена реконструкция тепловой сети от ТК-134 по улице Маргулана, а также реконструкция
ТМ-20, от МП-6 до НО-52, общей протяженностью 1020 метров. Также, как я и говорил, в прошлом году проведена реконструкция 11,7 километров тепловых сетей. То есть это внутриквартальные тепловые сети, соответственно. При производстве работ использовались новые материалы, то есть сети укладывались в ППУ изоляции, что в свою очередь позволяет уменьшить аварийность, ну и срок службы инженерных сетей увеличивается. Түсінбедім. Тозу деңгейіне көрсеткішіне әсер етті ма? Қаншалықты әсер етті? 85% қазір, иә, оған дейін қанша пайыз болды? Немесе 85-тен азайды ма? Жоқ, у Азамайда это первое, потому что пока мы не начнем дальше реконструировать тепловые сети, износ не будет уменьшаться. К примеру, на 2025 год запланирован, уже заключен договор, замена внутриквартальных тепловых сетей по аналогии прошлого года общей протяженностью 5,9 километров. То есть будет охват улиц в границах Жайымысы, Баймулина, Назарбаева, Макатаева, Кудайбердиева, Гагарина, Кенжетаева, Ломова, Чокина, Маргула, Машхур-Жусупа. Общая протяженность 5,9 километров. А биыл осындай жұмыстар атқарылды ма? Внутриквартальный жерде? Жоқ, биыл осындай жұмыстар істеген жоқ. Былтыр Болды. және келесі жылы? Иә, былтыр. Жылыту маусымы басталғалы тұрғындардан қанша шағым түсті жылу параметріне қатысты және қандай үйлерді проблемалық деп айта аласыздар? Получается, с момента подачи теплоснабжения, если не брать период пусконаладочных работ, то по сегодняшний день поступило более 30 обращений по вопросу недостаточного теплоснабжения. 15 фактов из них подтвердились, которые были отработаны сразу же моментально. Қандай үйлер проблемалық? Көбінесе қай ауданда, шағын ауданда жылу жетіспеушілігі? Если говорить так, то проблемных домов нету. То есть это были факторы, где недостаточные, получается, параметры, которые совместно с тепловыми сетями мы в тот же день отрабатывали. И считать, что это были проблемные дома, так нет. А в основном, получается, это жалобы, где забиты радиаторы, то есть это проблемы именно связанные в квартире. Продолжая тему, коллега подняла по износу. С годом будет говорится же, у нас темп ремонта не успевает за износом. И вообще, какие кардинальные меры планируется какие-то принять, чтобы сократить побыстрее износ? Меры как раз таки принимаются. Это меры, которые я озвучил уже. То есть Павлодарэнерго на сегодняшний день разрабатывает проектно-сметные документации для реконструкции внутриквартальных тепловых сетей. Эти мероприятия будут продолжаться на ежегодной основе. Самая основная задача уменьшения износа – это, соответственно, реконструкция этих тепловых сетей, изменение материалов, увеличение диаметров, изменение используемого материала, увеличение срока службы, уменьшение аварийности на сетях. То есть на 2025 год уже будет реализовано, что я сейчас озвучил, 5,9 километров. На 2026-2027 год также разрабатывается проектно-сметная документация по реконструкции внутриквартальных тепловых сетей. В свою очередь, ТО «Павлодарские тепловые сети» также производят капитальные ремонты. В этом году они уже провели 9 капитальных ремонтов на общей протяженности 1,8 километров. А подскажите, какая общая протяженность внутриквартальности и вообще теплосетей? Ну, я думаю, Павел Владимирович подскажет нам. Общая протяженность тепловых сетей по городу Павлодару составляет 416,53 километра. Из них магистральных тепловых сетей 117 километров, квартальных 275,8 и сетей горячего водоснабжения 23 километра. Все, спасибо. Да? А вот тогда немного негативный вопрос задать по переходу на оси. Как-то повлияло на подготовку к отопительному сезону и вообще какой состояние сейчас эта реформа? Ну, сказать, если повлияло, можно сказать, что только в лучшую сторону.
Потому что сейчас, получается, те дома, на которых есть форма управления, они оплачивают работы по факту. То есть дом подготовлен, сервисная организация получила свою заработную плату. На сегодняшний день данные работы продолжаются. Вы имеете в виду по созданию ОСИ, да? Да, на сегодняшний день получается уже около 80 ОСИ по городу Павлодару. Работа в данном направлении продолжается. Да, пожалуйста. В целом, как проходит отопительный сезон и сколько крупных аварий связано с началом этого сезона? Отопительный сезон на сегодняшний день проходит в штатном режиме. Крупных аварий, которые были по сверх нормативов, то есть за период отопительного сезона, не было. Были объекты, когда было временное отключение многоквартирных жилых домов, объектов социального назначения, но эти работы производились силами ТО «Павлодарские тепловые сети», производились оперативно, и абоненты обеспечивались надлежащим теплоснабжением. То есть ситуаций, связанных с аварийной ситуацией какого-то чрезвычайного масштаба на территории города Павлодара не было, и местные исполнительные органы совместно с ТО «Павлодарские тепловые сети» прикладывают все усилия, чтобы не допустить сложившейся ситуации такой. Ну, стоит отметить, что еще до этого, до сегодняшнего, условно дня, не было таких сильных морозов. Мы понимаем, что уже совсем скоро станет совсем холодно, может быть, ожидается наплыв жара, возможно. Ну, тут надо понимать о том, что теплоэлектроцентрали, это наши 3 станции, ТЭЦ-1, ТЭЦ-2, ТЭЦ-3, согласно графику, температурному графику, подают соответствующие параметры в соответствии с температурой наружного воздуха. То есть, когда будет повышаться температура наружного воздуха, соответственно, со станции будут выходить соответствующие параметры. И в случае выявления каких-то недогревов, кстати, я забыл отметить, что акиматом города создано 10 мобильных групп. Эти 10 мобильных групп функционируют. В состав этих мобильных групп входят представители ТО «Павлодарских тепловых сетей», местных исполнительных органов, тепловой инспекции и обслуживающих организаций. При поступлении обращения оперативно организовываются мероприятия по обследованию. В случае выявления фактов ненадлежащего подачи теплоснабжения ТО «Павлодарские тепловые сети» производит регулировочные мероприятия. В случае выявления фактов нарушения внутренней системы теплоснабжения, то есть обслуживающая организация производит регулировочные мероприятия на внутридомовой системе. Жаңа айтып қарастырылған баллонның көміршекті деп, нақты қандай нысандарға және бұл көлем кімге дейін жеткілікті ма, қандай көмір алып жатсыздар, қандай бағамен? Коммер по заявкам заказчиков доставляется уголь определенной марки, то есть, который указан в конкурсной документации. Это котельные сельских населенных пунктов, обеспечивающие объекты социального назначения, акиматы сельских населенных пунктов. Вышеуказанный объем твердого топлива достаточно для прохождения отопительного сезона на территории сельских населенных пунктов. Жеке үйлерге қанша тонна көмір қажет? Жеке үйлерге такой статистики нет, но на сегодняшний день у нас функционирует 4 точки отпуска твердого топлива. На сегодняшний день запасы на складах имеются, и в принципе в этом вопрос не стоит. Дефицита твердого топлива не имеется на территории города Павлодара. Спасибо. Али. Действительно, последние, вы отметили, что мобильные группы, они как вообще работают? По заявкам, да? По мобильной группы И куда вы сейчас, если в случае недогрева, смотрите, о том, что на жилых домах есть проблемы, в первую очередь сообщают об этом, получается, сервисные организации или обслуживающие организации, которые предоставляют, работают на этих домах. Второй вид поступающих обращений – это через соцсети. Поэтому эти все обращения, которые поступают через соцсети, через обслуживающие организации, мобильными группами отрабатывается день в день.
109 можно позвонить? 109 точно так же, да, принимает заявки, и они тоже с нами в тесном контакте работают. Получается, мониторинг и соцсети? У нас есть специалист, да, который занимается именно мониторингом соцсетей. Спасибо. Еще вопрос, Ирина? Еще один. Пожалуйста. Касательно сетевых сетей. Коммунальные службы к нам обращались жители Ростова 100, что 3 года назад на обслуживание подвала они заключили договор с сетевыми сетями. Как они обслуживают подвалы или коммуникации? Но именно как вы сейчас поправились, только подвалы мы не обслуживаем, мы обслуживаем инженерные коммуникации. Прошу прощения. Данный дом сейчас нужно посмотреть, находится ли у нас с ними мы в договорных отношениях. В случае поступления заявки через нашу диспетчерскую службу выезжает оперативная бригада для устранения локализации какого-либо повреждения, либо какого-то замечания. Руководитель, вот, по-моему, форма управления МВД, ну, вот руководительница главного дома говорит, что 3 года назад, 3 года у них был контракт, по-моему, в этом году расторгли из-за того, что, ну, я думаю, монополист запустил инженерную коммуникацию. В подвале постоянно топило, вот такая вот движение. Нужно уточнить здесь момент, какие именно инженерные коммуникации, по ее словам, были запущены. Если это канализация, водопровод, это одно дело. Если же это тепловые сети, даже внутренняя система теплоснабжения, это совершенно другой вопрос. Поэтому в одностороннем порядке здесь нельзя утверждать, что монополист запустил обслуживание. Ну, будет какая-то проверка, обследование? Можно я отвечу на этот вопрос? На сегодняшний день по адресу Толстого 100 МО ПТС не предоставляет сервисных услуг. По вопросу того, что, как говорим, о ПТС запустили сети, буквально 3 дня назад на данный жилой дом был осуществлен выезд мной, где собственникам были даны разъяснения о том, что общее имущество за него отвечают, за ремонт, за приобретение материалов отвечают сами собственники. Поэтому в любом доме сервисные организации за это ответственность не несут. Они занимаются содержанием и обслуживанием. То есть все ремонтные работы проводятся за счет собственных средств, целевых сборов самих собственников, после чего сервисная организация уже приступает к ремонтным работам.